Беріть, мене його достатньо зараз. <гум> так, дівчатка, доброго дня. Доброго воскр... недільного тижня, так? Недільного тижня я почну українську, але потім буду розмовляти російською, тому що буду вам давати якісь приклади. Скажіть, будь ласка, скільки в нас зараз в ефірі? 15 учасників? Так. 15 участников. А, а, всегда хочу, чтобы 15 участников, которые присоединились, были живыми, ну, вот просто присутствовали, да, они просто включили свои, включили эфир где-то, пошли там что-то делать, да? На самом деле, я отношусь, наверное, к категории людей, которых называют девочка-девочка. Вот я действительно девочка-девочка мне всегда должно быть все красивенько, мне всегда должно быть все комфортненько, мне должно быть вот именно вот так вот, не комфортно, а комфортненько, не красиво, а красивенько. А кто у нас за рулем там едет, какая молодец, Наташа, за рулем, да? Умудряется ехать за рулем и слышать, не слышу, потому что микрофон выключила, микрофон выключила, не слышно. Наташу не слышно, к сожалению, да. Наташа, включи микрофон, тогда тебя будет слышно. А... Да, ну окей, тогда а, главное, да, чтобы вот действительно все, что я делаю, и все, что мы с вами, о чем мы будем говорить, я буду говорить с точки зрения красоты. Ну, например, вот знаете, вот Наташа говорит, у нее 60 звезд, да, а я иногда думаю, вот почему у меня эти 60 звезд? А знаете, я украинскую мову покажу, чтобы у хати красиво было. Ну вот треба, чтобы это было, то тогда будет у меня 60 звезд, да? А, давайте скажу вот эту свою какую-то первую звезду. Вот на самом деле я никогда не думала о том, что я буду продавать косметику Мэри потому что по образованию я преподаватель-переводчик английского, немецкого языков, и, как я говорила, владею семью языками, могу еще и больше языков, да, то есть для меня это не проблема, я могу разговаривать на разных языках. Ну и вдруг, когда я пришла в компанию Мерикой как пользователь, да, было написано, что надо сделать какие-то определенные шаги, почитать как минимум маркетинг-план изучить, ну, конечно, я изучила, потому что ну, так надо, значит, надо, все это сделала, окей. Ну, и когда я, когда я почитала, я думаю, ну, так это тоже интересно. Потом, смотрю, мой старший лидер объявила, что Говорит, а ты уже заказала себе продукцию на 8 базовых. Я думаю, какие 8 базовых? Я просто заказала, чтобы пользоваться в полном объеме. Да? Ну, понимаете, да, вот какие заказы у меня были для себя, чтобы пользоваться продукцией. И она выставляет какой-то там конкурс, сделаешь, а, сейчас сижу вот в Пандоре, у меня Пандора с подвеской. Ну, это оригинал, да? А она тогда еще помню, это вот, я сейчас в компании почти 27 лет уже, да? А это было там 25 лет назад, например, да, и она говорит, вот те, кто сделает 20 базовых за месяц, получат, допустим, вот так, цепочку там, пам-пам, да, а тот, кто сделает еще 20 базовых в следующем месяце, получит там, там, сюда подвесочку трам-пам-пам. Я думаю, ну, блин, ну, что, пусть Катя красиво будет, да? Я же все равно пользуюсь продукцией. Каким-то чудным образом я заказываю эту продукцию. Ну, и потом, понимаете, когда эта продукция лежит у тебя дома, девочки, меня слышно? Наташа, меня слышно? Да, Сонечко, чудно и видно, все гарно, все просто вот так. Так, доброе. Доброе, тому я продолжу, и я поняла, что ну, для того, чтобы что-то, знаете, продать, да, э, но ну, мне не надо какие-то особые планы составлять, думать об этом, просто надо, чтобы у меня была продукция, да? потому что, ну, давайте так, у моего мужа, допустим, на сегодняшний день есть магазин, вы все прекрасно знаете, да, что такое седьмой километр, да? у него там есть какие-то точки на седьмом километре, у него есть там магазины в сети центре, например, да? и я по его бизнесу видела, мы как-то вместе, я заходила в компанию на реке как пользователь, а он там закупал продукцию для магазина. И э, я вот просто увидела, что, ну, когда я прихожу в магазин, меня очень сильно раздражает, когда мне говорят, вашего размера нет. Или там, это будет через неделю. Я не знаю, как девочки вообще терпят это вот или нет, но мне вообще это как-то, э, мне это не доходово. Я, э, тут нет ни, ни ни часу я не хочу, я не хочу еще раз приходить и вот это вот с ними еще раз, раз о чем-то говорить. Поэтому я поняла, что вот то, что есть у меня продукция, я могу вот с этой продукцией просто идти. Ну, смотрите, я делюсь своими фишками, у вас могут быть свои фишки, да? Я, например, поняла, вот я уже вам в прошлый раз говорила про мой серый кардинал, основа под тени, улучшатель века. Я никогда не называю его основа под тени. Я только, вот если вы научились называть его улучшатель века, у вас его будут покупать все. Если вы научились называть его основа под тени, у вас будут покупать только те, кто пользуется тенями. У вас много людей пользуются тенями, у меня не очень много. Поэтому, если вы хотите его продавать, называйте его улучшатель верхнего века или средства для того, чтобы верхний века не опускалось, не возникал тост. Придумывайте разные вещи, но не называйте его основа потери. Так вот, смотрите, на сегодняшний день, ну, например, да, я узнала, что а, заканчивается этот улучшатель века. А, у меня до сих пор его всегда было там 20 штук на моем мини-бутике. Никогда не называю слово склад, потому что склад – это слово складировать. Ну, я филолог, понимаете, я играю со словами, мне это ну, немножко не, не доходово. То мне говорят, у меня это мини-бутик. А это бутик, я люблю бутик, да? Бутик это может быть мини, макси, это уже вот как души, якобы души заводно. А, поэтому я поняла, что на моем мини-бутике должно быть как минимум 20 улучшателей века. Сейчас я хотела бы, чтобы у меня появилось 100, конечно, да? У меня цифры никогда не страшат, честно вам говорю. Желание тысячи возможностей, не желание тысячи причин. И если вы думаете, что я какой-то там небожитель, ну, конечно, у нее же деньги купить есть 100, да. Я помню, что мой национальный лидер всегда говорила, кто закупит 100 блесков? Я сначала думала, блин, 100 блесков. А потом думаю, слушай, если у человека в голову вмещается цифра 100, значит, мне тоже должна вмещаться цифра 100. И вот у нас была по ветке всегда какой-то вызов, всегда был 100 пудр, там 100 блесков, 100 там того -то. И вот, знаете, у меня в голову вот цифра 100, она вмещается абсолютно спокойно. Ну и что, что будет 100? И я такой человек, я поняла, что вот, ну, ну, смотрите, я к чему говорю, что я обыкновенная. Вот сегодня утром я говорю, Наташа, Наташа, я в церкви. Ну, я, я нормально, я хожу в церковь, я помолилась, я причастилась, да. Я не сижу, не думаю, где мне деньги взять на 100, улучшать века Да нет, ну, ну, это все нормально, все, когда я хочу. Сегодня 5 заказала, завтра 15 заказала, потом 10 заказала. Это я, ну, вообще люблю продавать системы. Но если я сказала, что если, допустим, человек думает там, про систему, не купит, не купит, я покупаю такие пять мелочей, я выбираю все топ пять, которые я буду продавать. Скажу вам честно, я не знаю, Наташа, может, ты по-другому там скажешь? Это, ну, давайте так, мы не перечим друг друга, мы просто, я, есть мой способ, мой путь, да? Я не особо, я давным-давно вырисовала себе картинку, у меня всегда все новинки есть. Всегда. Если я вам сказала, что первый мой заказ был а, 8 базовых, не понимая, что я там вообще я просто выкупила, я чуть ли не весь заказы, да, тогда было. И я вообще даже не думала об этом. Мне просто надо было всю продукцию, все. И а, сейчас, вот, например, да, все новинки, все на мне, всегда все на мне. Но я никогда не делаю акцент на новинках, особенно сейчас в наше время. Я не знаю, как, когда компания поставит эту новинку, а, сможет ли она из-за войны поставить это все, вовремя ли это будет. Я работаю с системой. Мой муж когда-то научил меня, он сказал, он работает с куртками в основном мужскими, он говорит, я думала, мужская мода – это не мода. Он мне говорит, ты что, если я в один сезон продам куртку с манжетом, например, да, то в следующий сезон манжет уже не моден, мои куртки остаются на складе, я должен там 100 курток в бутиль сырье пустить. Если в этом сезоне будет халафайбер, а в, сезон, в другом сезоне будет там микрофибра, да, какого-то там состава, то я опять не продам свои куртки. Он говорит, а твой таймвайз никогда из моды не выйдет. Поэтому не бойся в него вкладывать деньги. И я такая, ну правда. Он говорит, ты сможешь на себя, там, если у тебя будет три таймвайса, три набора там, или пять наборов, на, на, себя использовать? Я говорю, ну конечно смогу, мне все тело мое нравится. Да? Вот мне этим летом будет 53 года. А знаете, сколько я вымазываю на тело? Я не думаю, что вот это вот мое лицо, там вот этот таймвайс, да, я не обрезаю вот здесь вот. Я весь таймвай спускаю всегда на все свое тело. У меня гели для душа всегда там. Плюс таймвай тоже. Это, это мое. То есть я, я не боюсь вкладывать продукцию. Вы опять скажете, что я вкладываю. Девчонки, но это не миллиарды денег. Это не миллиарды денег. Это возможность просто, имея один набор дома, хотя бы экстра. То есть твой набор плюс один экстра. Твой набор плюс один экстра. Иначе что продать? Если ты пользуешься тушью фонорамом, Пусть их будет хотя бы пять дома, хотя бы пять. Ну, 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 не надо тушиться, понимаете, потому что могут быть, как говорят, да, там, э все легко, а можно с потугами. Ну, хочешь потуги, ну, окей, тушься тогда. А я хочу как девочка, мне надо улыбаться, я хочу вот да, вниз. сказали, нужна тушь. Я говорю, окей, на, она такая, сейчас, я говорю, когда? ты что хотел, послезавтра ресницы красить или сегодня? Он говорит, что там не так? Или там вот, да, без догуб, да, все, вот, пожалуйста, на тебе, пожалуйста, есть у меня. Вот это всегда у меня людей подкупало. Теперь скажу про моменты продаж, то, что Наташа ну, меня попросила. Я не могу сказать, что я сейчас этим пользуюсь. Наташа, спасибо тебе, я опять это сделаю. В один момент я понимала, и то, что я вам говорю, can I, continue here? I need just five minutes, okay? Да. И я понимала, что я хочу вот продавать, да, и когда я там закупала весь бланк заказа, мне первый раз было я думаю, ну все, я буду все продавать, все продавать. Нет, девочки, так не работает. Да, ты пользуешься всем, но нельзя продавать все и купить весь бланк заказа по одной единице. Вот я хочу, чтобы сейчас кто-то из вас сказал... Три ваших любимых продукта. Вот пока не скажете, я не, на, не продолжу дальше. Вот скажите, пожалуйста, вот кто-то. Вот Наталья со мной на связи. Может, Наташа, если работает микрофон, скажи. Быстренько вот так вот, не задумываясь. Вот тебя разбудили в 12 ночи. Скажи три своих любимых продукта в Кто-нибудь скажите мне. Сиси-крем, тушь, сказала? идеальный объем и смывка. Таня уже. Таня рада тебя слышать. Сиси-крем. Идеальный объем. идеальный объем. И смывка для глаз, медузка. Окей, хорошо. Оксана, вот, вот просто гип понимаешь? Я не сказала про, cc крем сисикрем. Сиси крема тоже, я просто, я фан продаж вот этих вот сиси кремов Я его продам, у меня его никогда не хватает, да, вот, например, да, как мы уже вам рассказывала в прошлый раз, да, что мой муж говорит, я пойду другого консультанта, закажи до колон, говорит, потому что у тебя все время его нет в наличии. Я всем его всегда продаю. Ну, просто он есть дома, все, у меня, у меня уже руки чешутся, ну, че она сидит дома вот этот, вот, этот, вот, этот, вот этот Точно так же с CC -кремом. У меня никогда не хватает на мини бутике бутик. Если вам нормально это слово, пользуйтесь словом бутик. Потому что с бутика продается, на слайде складируется. Сделайте себе мини-бутик и продавайте с этого красивого бутика. Вот, Оксана. Но я думаю, что если у тебя да, ты фан этих продуктов, как тушь, обезжиренное средство и сисикрем, вот этих позиций должно быть хотя бы 5-7 штук на твоем бутике для продажи. Если тебе это близко, то ты будешь продавать. Но я знаю, что ты продажница, поэтому все хорошо с тобой. Вот любой продукт, возьмите 3 продукта. Если у вас там хватает сил на это, возьмите 5 продуктов, но не распыляйтесь. И купите их по 5-7 штук. Но не сможете вы усидеть дома, пока вы это не продадите. У кого-то на идет, может быть, там три дня, у кого-то, может быть, три недели. Но ничего страшного, продадите. А в этот момент у вас будет дальше двигаться. Вот, я сейчас хочу вернуться к той моей фишке, которую я делала раньше, которую Наташа мне напомнила. Однажды я решила, думаю, ну вот я классно продаю систему по уходу за кожей, потому что, ну, классно продается, да. Я люблю я так устала. вот, знаешь, продал систему, доход получил. Ну, вот это вот улучшатель века, ну, продал, ну, блин, ну, слезы какие там, дохиты какие так, але это тоже очень гарно. Вот, поэтому я думаю, сколько мне нужно клиентов и так далее, и так далее. Ну, в общем, я себе решила, думаю, слушай, давайте буду продавать ароматы. И знаете, что я сделала? Я закупила очень много платочков. Я попала на какую-то выставку, ярмарку я покупала их там по какой-то там минимальной цене, плюс я даже притащила их, когда мы были с мужем в Китае, он мне говорит, Алена, столько веса, я говорю, так, все, платочки легкие, покупай там мне платочка, 3 килограмма платочков у нас будет весь, ничего страшного, я не куплю там себе там платье одно, да, ну это было и платье тоже купила, неважно, я купила эти платочки, и знаете, у меня под каждым платочек я взяла красивые коробки тогда были коробки там вайсрикве вот этот вот да красивые ну неважно найдите красивые у меня все красиво всегда все красиво и эм, я взяла вот я сейчас буду заканчивать у меня уже время заканчивается я я не поняла сколько времени вообще Заканчивается. Окей. Okay. Я взяла, вот э, сразу делюсь с вами секретом, если вам это будет близко, да. Сейчас по поводу платочков скажу, а потом скажу, чем можно дальше апеллировать. Надо все сложить в один пакет. Например, вы берете, да, будете продавать какой-то аромат новый, да, э, be да, безгранично, да. Вот вы берете там, допустим, там 10 голубых платочков. Э, вы берете 10 платочков, э, положили в пакет один, да, напшикали этим ароматом, закрыли пакет, зипом можно взять пакет, да, оставили его на ночь, оно там напиталось, не так, чтобы там а, каждый платочек там по отдельности, но у меня были, были еще такие, покупала платочки, каждый в отдельные там пакетики, я туда пшикала отдельности, да, ну вот какие-то мои секретики были такие, я да, себе там это все пшикала, пшикала, и где бы я ни находилась, какой бы я заказ человеку не давала, одну помаду, я обязательно платочка, что это такое, это платочек твою сумочку, и знаете, почему я говорила в сумочку? Потому что если она кинет дома платочек просто так, она забудет о нем. Она... Кто-то говорит, я платочки не ношу. Я, там...» я ей показывала, во-первых, что платочек на шею, платочек на сумку, платочек на руку, платочек на волосы, платочек в сумку. Она говорит, а почему в сумку? Я говорю, а понюхай свою сумку. Вот, девочки, честно, вот, ну, вот это моя фишка была такая, да? У всех почему-то из сумки нет приятного аромата. И как только она положила сюда этот платочек, кладет, он говорит, Лена, Алена, сумка моя благоухает, открываю сумку, а туда аромат постоянно идет, да? Ну и потом человек мне говорит, да, обычно там кто-то, особенно если там, допустим, человек, который там давно там заказ не делал, я ему там отправляю заказ, я подаю заказ, я раз и платочек подарила, да? Но ты мне подарок, я одну помаду, тебе мне подарок даришь. Я говорю, да, это аромат там такой-то, да. Но обязательно через время человек этот аромат заказывает. Что я потом стала делать? Да, я платочки потом, ну, как-то мне стало накладно покупать. У меня всегда в Одессе есть партниха, я думаю, что у вас такие тоже женщины есть. Я ей говорю, Надя, собирай мне все лоскутки, которые у тебя есть. И я эти красивые лоскутки тоже там красиво мы... Она прям прониклась идеей. Мы их красиво вырезали. И я там дарила кому-то на ручку платочек, кому-то там маленький ленточку на шею. Да -да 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 да, все. И все это было для аромата. Я так кайфовала от этого. Это так красиво, знаете, когда у тебя там вот эти вот, э, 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 это, скажите, фейерверк из этих платочков, да, и ты наслаждаешься эти ароматы, я, честно, получала удовольствие. Потом, когда я что-то там с платочками, мне надо было очень много, я делала вечеринки какие-то, да, я уже придумала, я покупала ленты, прям в клубке этих лент, это дешево было красивую, там, допустим, розовую, красивую голубую, под каждый аромат какой-то цвет, вот такой органзовые ленты там были такие, да, и резала их на кусочки, вязала бантики, у меня прям вся семья, у меня мама мужа, дочка моя там, они все вязали бантики, и эти бантики потом разного цвета до сих пор у меня дома в Одессе лежат, я хочу вот к этому вернуться, я прям, знаете, я так эмоционирую, представляете, я и так хочу Украину, и я бы там это все опять надушила бы, и всем вот я везде запихиваю эти ароматы, вот слово запихиваю, это точно так, да, я вкладываю и говорю тебе в сумочку, но платочки, конечно, либо маленькие кусочки ткани, это всегда очень круто, Поэтому я вам сейчас даю фишку, чтобы продавать ароматы. Сейчас весна, все так процветает, людям хочется чего-то новенького. Вкладывайте в каждый малюсенький заказ или даже не заказ, а там крупненькие, даете, например, да, вкладывайте маленькие там ленточки с ароматами маленькие платочки, маленькие кусочки там ткани какой-то, да, я брала на распродаже, когда бывает там кидаю в коробку там ткани за бесценок какой-то, да, я тоже покупала эти ткани, разрезала, но меня просто, меня детки, вот, извините за выражение, по-одесски пёрла от этого, я прям кайфовала от этого всего. Я поняла, что я ничего не могу делать без кайфа. Вот просто, знаете, мне вот рутина. Мне говорят, ты зарабатывай деньги. Я говорю, ну окей, я зарабатываю деньги, не скучно. Я хочу кайфовать от этого всего. Готовы ответить на один вопрос, как хотите личного характера, хотите бизнеса характера, все что угодно. На один вопрос. Нет вопросов? Хорошо. Девчата, не ты задавайте, пока есть такая возможность. А, у Алены очень великий опыт, очень великий опыт. Да, могу продать все. Я приехала сюда, прилетела в Египет, девочки, и у меня вот, когда тебе спрашивают, ты продаешь продукцию в Египте? Я говорю, да, вот вагонами вожу сюда и продаю. Люди не понимают, что такое таможня, что такое вес, да? Когда ты хочешь свои дополнительные серги привезти, там, себе да у и так далее. Ну, в общем, сижу с одной девочкой нашей там, украинкой. Как она стала тут у меня клиентской, она сидит, я сделала губы блеском, она забирает мне без тебе же не нужен этот блеск? Я куплю его по полной стоимости. Я беру новый карандаш, девочки, но один у меня нюдовый, новый, я просто влюбилась в него, понимаете? Мне пока с Украины придет. Я крашу губы. Виктория опять говорит, ну тебе же не нужен этот карандаш, тебе же другой будет. Я на самом деле поняла, что я кайфую от продаж. И если вот я кайфую, а люди это видят, у меня, знаете, я как-то так говорила, говорила по телефону, кто-то рядом сидел со мной, говорит, слушай, так говорила классно, можно мне тоже такое купить? Нет, нет, Я так эмоционирую, что люди покупают иногда то, что им не надо. Что... Ну, это такое, знаете, под эмоцию можно продать, в принципе, все. Оксана Ружилович, задай мне вопрос. Я, я сижу, кайфую от того, что я тебя уже слышу, да? Это не то, что там еще какие-то вопросы задавать. В принципе, ты мега человек, мега просто. Я не знаю, бомба, если ты не обидишься, да, этого слова. Я, я сейчас тоже сама только приехала из магазина, заезжала брату за сигаретами и продала наш стартовый набор вместе с новым вот этим вот базом захожу в машину, он мне говорит, что ты там так задержалась? Я говорю, ну я просто пообщалась с девочкой. <laughs> Поэтому, да, у меня снова новичок. Я, ну, просто восхищение. Знаешь, я еще хотела что сказать. Вот ты говоришь, что ты базовые подаешь, вот в основном, в смысле базовые наборы, да, то есть системы. Да. Вот. Скажи, пожалуйста, как ты вот сразу так моментом подбираешь девочки, то есть ты уже, наверное, своим профессиональным взглядом видишь, да, вот, какой тип кожи, какая проблема, или ты все-таки проводишь вот это вот, как бы, профиль предварительное, да, у тебя только после э, разговора, да, только после беседы с ней, правда же? Или как? Как ты даешь пробовать? Как ты вот? Так, Для меня это непонятно. Систему только нужно попробовать, мне кажется. Систему, да, систему нужно только попробовать. Но я знаешь, настолько сейчас доверяю продукции компании Мерикей, что мое доверие настолько безгранично, что они мне все верят. И я понимаю, что ну, невозможно, чтобы мы подобрали неправильную систему. Она пойдет искать э, косметику, ну, давайте, скажем, duty free а лучше всего, хуже всего, она пойдет в супермаркет покупать, ну, в этот, э, в обычный, да, да ну, маркет, да. И поверьте, там никто ничего не будет пробовать. Ну, я уверена, ну, честно, у меня не было возвратов никогда. Оксана, мне, ну, сейчас, вот, допустим, давайте про эту ситуацию. Я не даю ничего пробовать. Я просто полагаюсь, э, у меня нет на сегодняшний день... Особо новых клиентов. Но я вам говорю, что появились парочки человек, такие, которые сами позвонили там от кого-то. И абсолютно спокойно я могу давать нас наш волшебный набор в uh, Да, Я честно, я... Оксана, ну, ну, вот, вот просто даже не заморачивайся. Этим. Я тебе скажу, вот сейчас ты мне напомнила одну ситуацию, я сейчас скажу очень важную вещь, почему важно эмоционировать um, и показывать то, что тебе нравится а не распространять плохое. Когда-то я была удочерённым консультантом у Елены Танасевич. Вы знаете Елену Танасевич, да? И Елена Танасевич познакомила меня со своим финансовым консультантом. Финансов... Сейчас могу об этом говорить, потому что мы все уже не в Украине, все это уже история такая да, прошла, да? И финансовый консультант сделала мне там финансовый какой-то прог... ну, как бы какой тренинг, какой-то да я слушала это все там муж и вдруг она услышала что я рассказывала почему что сказала что ты продала стартовый набор я рассказывала про старт стартовый набор такой знаете меня прямо выливалось это все вот так вот там эмоции и она мне говорит садись поехали свой джип а мне тогда машины не было еще посадил меня в свой джип это было очень давно поэтому я могла быть говорить очень спокойно да я ни у кого ни у кого не уводила да я понятия не имела что она там санации что-то имеет да на садит меня в джипе говорит поехали а у нас тогда еще был офис в Одессе. Говорю, Туда поехали. Она говорит, в офис забираем стартовый набор. Я уже хочу. Потом через три дня мне позвонил, конечно, Говорит, Лена, я ее уговариваю уже столько времени, она не идет. Что случилось? Она говорит, я даже не ревную ни в коем случае. Говорит, ты молодец, что она к себе пришла. Я отношусь к этому нормально. Я говорю, Лена, поверь мне, я сама не поняла. Потом это Ольга мне Лен, я не поняла, как я купила этот набор вообще? Чего я его купила вообще? Ну, понимаете, когда вы эмоционируете, на самом деле, ну, я всегда я говорю себе, даже если она пожалела, что купила, это же не наркотики, правда? Ну, купила-купила, вымажет на себя. Ну, до сих пор консультантами является, поэтому все в порядке. Вот я к тому, что э, я никогда не боюсь и, и набора, и стартового набора, да, вымажет на себя, не добежит, так разгониться, э, разгонится, правильно, да? Как бы так. так, Наталя, улибнісь, ти в мене в крайні улибаєшся. <сісті> я завершила. Дякую, дякую тобі, Оленочка, дякую Оксані за гарне запитання, да, бо тільки що вранці я бігла на тренування, а мені в Viber, да, відкриваю повідомлення, дівчинка пише там Я така, така, тобто, розкажіть мені про стартовий набір там, і ну я кажу, ну я вже добігла до тренування, давайте після. Я вам розкажу. Е, Ну, я вийшла, вже, все сіла, почала їй там розказувати, розписувати роз, це, і те саме. да, Тобто ми підібрали їй е, уход, е, вона живе в Миколаєві, я не можу їй там ну, провести майстер-клас. І я їй кажу: я несу відповідальність. Якщо вам не сподобається, я його заберу у вас, бо я впевнена в своїй продукції, я впевнена в собі як консультанту, я впевнена в своїй продукції. Тому ну без питань, без питань. Ось так у мене майже часом ось закінчиться ефір, і будемо оформляти ще новичка. Так що дякую тобі, Оленочка, Велика, превелика. Ми закінчимо свій ефір. Але, дівчата, ви пам'ятаєте, що класно написати відгуки внизу, да, там під ефіром в той папочці? Обов'язково написати, бо тоді ви запам'ятаєте оці ці класні. Фішечки я теж напишу, що мені сподобалось сьогодні у Олени, бо навіть я Олену знаю вже 20 років. Да? Ми дуже гарно з нею спілкуємося. Ми подружки, і я на багатьох навчаннях була і все одно сьогодні згадала. І почула нове, і все одно дякую Алена. Я буду писати тобі відгук е, з щирого серця. Дякую. Тому дякую. переходимо в папочку, і там буде лотерея, дівчатка. Ви ж пам'ятаєте, так? Да? І ще один сюрприз буде для од... одного консультанта від мене. Наталечко, можна мені відключитися? Так, так, дякую. Вам. Так. дякую. Так, дякую. так, Всі відключаємося. Пока, пока.